Если праздничное настроение не спешит стучаться в ваш дом, создайте его сами. Например, прочитав хорошую книгу с новогодней атмосферой. Ведь осознанно создавать новогоднее настроение помогают не только еловые ветки, уютные гирлянды, свечи и рождественские мелодии, но и книги. Мы подобрали для вас зимнее стихотворение. Ах, кто не любит первый снег в замерзших руслах тихих рек, в полях, в селениях и в бору, слегка гудящим на ветру. В деревне празднуют дожинки, и на гармонь летят снежинки, и весь в светящемся снегу лось замирает на бегу, на отдаленном берегу. Зачем ты держишь кнут в ладони? Легко в упряжке скачут кони, и по дорогам меж полей, как стаи белых голубей, взлетает снег из-под саней. Ах, кто не любит первый снег в замерзших руслах тихих рек, в полях, в селениях и в бору, слегка гудящим на ветру. Я по первому снегу бреду, в сердце ландыши вспыхнувших сил. Вечер синюю свечкой звезду над дорогой моей засветил. Я не знаю, то свет или мрак, в чаще ветер поет или петух. Может, вместо зимы на полях это лебеди сели на луг. Хороша ты, о белая гладь, греет кровь мою легкий мороз. Так и хочется к телу прижать обнаженные груди берез. О лесная дремучая мать, о веселье оснеженных нив, так и хочется руки сомкнуть над древесными бедрами ив. Чародейкою зимою околдован лес стоит, и под снежной бахромою, неподвижную, немою, чудной жизнью он блестит. И стоит он околдован, не мертвец и не живой, сном волшебным очарован, весь опутан, весь окован легкой цепью пуховой. Солнце зимнее лемещет на него свой луч косой, в нем ничто не затрепещет, он весь вспыхнет и заблещет ослепительной красой. На двойном стекле узоры начертил мороз, шумный день свои дозоры и гостей унес. Смолкнул яркий говор сплетений, скучный голос дня, благодатней и приветней все кругом меня. Пред горящими дровами сядем, там тепло. Месяц быстрыми лучами пронизал стекло. Ты хитрила, ты скрывала, ты была умна. Ты давно не отдыхала, ты утомлена. Полон нежного волнения, сладостной мечты. Буду ждать успокоения, чистой красоты. Вечер тихий и морозный, только снега нет и нет. За окном включили звезды, в доме выключили свет. Из-за леса туча вышла, дом притих и замолчал. Ночью кто-то еле слышно в окна лапками стучал. А под утро в серебристой белоснежной тишине кто-то чистый и пушистый на моем лежал в окне. Ночью в полях под напевы метели дремлют, качаясь, березки и ели. Месяц меж тучек над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мнится мне ночью меж белых берез бродит в туманном сиянии мороз. Ночью в избе под напевы метели тихо разносится скрип колыбели. Месяца свет в темноте серебрится, в мерзлые окна по лавкам струится. Мнится мне ночью меж сучьев берез смотрит в безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни метели, дремлют в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью, не степи кругом, бродит мороз на погосте глухом. Буря мчится, снег летит, ветер воет и свистит. Буря страшная ревет, буря крышу с дома рвет. Крыша гнется и грохочет, буря плачет и хохочет. Слится буря, точно зверь, лезет в окна, лезет в дверь. Там на улице холодом веет, завывает метель под окном. Еще ночь над землей тяготеет, и все спит безмятежно кругом. Я один до рассвета проснулся, и безмолвно камин затопил, и трескучий огонь встрепенулся, и блуждающий отблеск разлил. Тяжело мне и грустно мне стало, и невольно на память пришел, как мне в детские годы бывало у камина тепло и светло. Чусь, как ветер на коньках вдоль лесной опушки, рукавица на руках, шапка на макушке. Раз-два, вот и поскользнулся. Раз-два, чуть не кувыркнулся. Раз-два, крепче на носках. Захрустел, закрякал лед.
Ветер дует справа. Ёлки-волки, плавный ход из пруда в канаву. Раз-два по скользкой дорожке, раз и два веселые ножки, раз-два вперед и вперед. Приятней модного паркета блистает речка, льдом одета. Мальчишек радостный народ, коньками звучно режет лед. На красных лапках гусь тяжелый, задумав плыть по луну вод, ступает бережно на лед, скользит и падает. Веселый мелькает, вьется первый снег, звездами падая на брег. Читать зимой – это ни на что не похожее занятие. Пушистый снег за окном, потрескивание дров в камине, уютное кресло-качалка, горящий чай и книга. Почитайте книги, которые помогут окунуться в зимнюю атмосферу и настроиться на праздничный лад.